Я продолжаю эту проповедь, которую мы начали в прошлый четверг. Преображение Господне. Вы помните, на прошлой неделе у нас было праздник преображения. У кого-то зубы болят. Положите руку, Господь удалит эти боли. Просите у Него сейчас. Есть благодать для этого. Вы помните, мы читали Евангелие от Матфея, 17 главу. Вы здесь еще? 17 глава. По прошествии дней 6 взял Иисус Петра, Якова и Иоанна, брата его, и возвел их на гору высокую, одних, и преобразился перед ними, и просияло лицо его, как солнце. Одежды же его сделались белыми, как свет. И вот явились им Моисей и Илия, с ним беседующие. При этом Петр сказал Иисусу: Господи, хорошо нам здесь быть. Если хочешь, сделаем здесь 3 кущи. Тебе одну, и Моисею одну, и одну Илии. Когда же еще говорил, вот облако светлое осенило их, и вот голос из облака говорящий: это сын мой возлюбленный, которому мое благоволение, его слушайте. И услышавшие ученики пали на лица свои, и очень испугались. Но Иисус, приступив, коснулся их и сказал: встаньте и не бойтесь. Возведши же глаза свои, они никого не увидели, кроме одного Иисуса. Now, мы говорили о том, что преображение Господне — это не просто время, чтобы благословить яблоко или что-то осветить воду. Преображение Господне имеет непосредственное отношение к нам сегодня. Это не просто история того, что было когда-нибудь в жизни Иисуса. Мы говорим, что Иисус шел и много проповедовал. Он проповедовал о Царстве Божьем, потому что Он был там. Братья, есть еще кого-то, кого Бог хочет исцелить щитовидка. Если Давид держите руку и говорит: дьявол, уйди, болезнь, уйди с моего шея. Я здоров, я исцелен. Просто возьмите ваше исцеление, берите свое исцеление. Мы говорим о том, что это не просто история, но Иисус проповедовал о Царстве Божьем. Вы знаете, Царство Божье — это прекрасное место. Откуда я знаю? Я там не был, но я доверяю тому, кто был там. Иисус был на небе. Он знал, что такое небо. Что он представляет себе небо. Он знает, что такое ад, потому что он видел ад. Он был в аду, написано в Библии. То есть он знает, что это такое. И поэтому, когда он пришел в этот мир, он пришел, чтобы убедить нас, что есть жизнь после смерти. На самом деле, не просто есть жизнь после смерти, но жизнь только что начинается после смерти. Твоя жизнь начнется по-настоящему, когда ты умрешь. И эта действительность, которая будет после смерти, это может быть либо ужасная действительность, либо прекрасное будущее. Это будет вечность, жизнь, которая продлится не на 100 лет, не на 70 лет, не на 80 лет, но жизнь, которая продлится вечно. Но если твоя следующая жизнь продлится вечно, братья и сестры, неужели не стоит подготовиться к этому будущему? Если наше будущее, наша вся жизнь зависит от будущего, от после смерти, неужели мы не заинтересованы, чтобы оно было прекрасное? Конечно, мы должны заинтересоваться. Мы все беспокоимся о своем завтрашнем дне. Мы все беспокоимся о том, как наши дети будут жить. Мы все, в принципе, и работаем, чтобы гарантировать или обеспечить свою будущность, чтобы обеспечить будущее своих детей. Но какое же право мы имеем обеспечить свое завтрашнее будущее, ближайшее будущее, если мы не будем беспокоиться и заботиться о далеком будущем? Разницы ведь нет разницы. Разница только заключается в временном сроке. То есть сейчас, допустим, мы беспокоимся больше о завтрашнем будущем, которое здесь будет в физическом жизни. Но есть же далекое будущее. Мы с вами согласимся на то, что после 100 лет нас уже не будет на Украине. После 100 лет, не важно, сколько ты будешь жить, ты умрешь уже.
Даже ребенок, который родился сегодня, скорее всего, уже не будем живы. Есть люди, которые 120, 150 максимум. Но все равно через 100 лет ты будешь где-то. Но мы в основном заботимся о том, что будет через 5 лет, через 2 года, через завтра, через день. Братья, если мы имеем право заботиться о нашем послезавтра, через год, через 5, то тем более мы должны заботиться наоборот о далеком будущем. Но Иисус знал об этом. Иисус, Он не может обмануть нас, Он Бог. И Он знает, что нам надо задумываться об этом. И Он знает, что это дырка есть в жизни людей. Люди не думают о далеком будущем. И Он много проповедовал об небе. Он много убеждал людей. И люди веровали в Него. Но однажды Он решил делать еще один шаг вперед. Он взял свой самый преданный учеников. Но у него было 12 апостолов. У него была масса учеников. Но он взял троих. И он повел их на гору. И там написано в Библии, что он преобразился перед ними. Он преобразился перед ними. Преображение Господне. Что это значит преображение? Написано 2 стих, что когда он молился там на горе, 2 стих, и преобразился перед ними, и просияло лицо его. Лицо его просияло. Не то, что свет пало на его лицо. Не то, что облако зашло на его лицо. Нет, его лицо и его личность вообще просияло, потому что Бог в нем. Это свет просияло от него, с него. Просияло. Так, лицо его, как солнце. И одежды его сделались белыми, как свет. Братья и сестры, Библия говорит нам о небе, о том, что там сплошной свет. Написано, что не нужно будет освещать небо. Написано, что потому что там нету тьмы. Там нету тени даже. Там нету ничего такого, что слава Господня, слава Иисуса сияет, освещает это место. То есть это присутствие Божье, нету темноты там вообще, абсолютно. Это день с утра до вечера. Там не нужно солнце, там не нужна луна. Там просто и Бог хотел. И не просто солнце, не просто просветило его лицо или что-то такое. Это не единственное, что здесь было. Но когда он преобразился перед ними, им стало так хорошо. Не просто Иисусу стало так хорошо, но этим людям, которые вместе с ним были там, им стало так хорошо, что они начали умолять Иисусу: пожалуйста, позволь нам тут построить здесь кучу, дом маленький, хату. Позволь нам построить хату здесь. Один для тебя, а другой для тебя, другой для этого. Илисея, Моисея, Илья, Моисея и тебя. Им так было хорошо. Они просто мгновенно почувствовали присутствие Божье. Только мгновенно приблизились к небу. Им так стало хорошо, что они больше не хотели вернуться в жизнь, действительно в жизнь. Потому что в этой жизни, мировой жизни, в этой жизни есть проблемы. В этой жизни мы чувствуем боли иногда. Кто бы это ни был, есть проблемы. У всех бывают проблемы, разные обстоятельства. Конечно, лучше с Богом. Слава Богу, что с Богом ты можешь решить твою проблему. Но зато у всех есть проблемы. Здесь в этом мире есть слезы. Есть потери какие-то, есть боли какие-то. Но на небе написано, что вообще там не будет слез. Давайте откроем Откровение, 21 глава. Откровение, 21 глава, 1 стиха по 7. Я быстренько прочту. «И увидел я новое небо и новую землю, ибо прежнее небо и прежняя земля миловали, и моря уже нет. И я, Иоанн, он живой человек, я, Иоанн, у него было имя. Он личность, он реальный человек, как я. И ты, он мог бы сказать: я Николай, или я Андрей. И я, Иоанн, увидел святой город Иерусалим. Это небесный Иерусалим, не тот, который в Израиле сейчас. Новый, сходящий от Бога с неба, приготовленный, как это город, приготовленный, как невеста, украшенная для мужа своего. Представляете себе город, настолько красив, как невеста. Белая, как невесты, такие белые невесты, да?
такие красивые. Но это город будет такой красивый. Ну, это не одежда, не не запаркивается, или как бы говорят. Не пачкается. Город будет вот такой. Не надо будет уборщицей работать там. Или устраиваться. Вообще уборять не надо будет. То есть, это город такой. Нельзя пропустить небо любой ценой. Слушайте, это сказка. Значит, да, это только в сказке такое бывает. Хорошо, подожди, еще увидишь. Это будет не сказка, это будет реально. Это будет такая же реальная, как мы сейчас с вами живем. Это будет такая же физическая, как мы сейчас живем. Почему я не могу дождаться неба? Я просто... Вот. 3 стих. И услышал я громкий голос неба, говорящий, вот скиния Бога с людьми. Скиния Бога с людьми. Это о чем все мы мечтаем. Допустим, нам сейчас хорошо, потому что мы приходим к Богу. Допустим, если честно, из тех, которые уже ходят не первый раз, те, которые уже ходят постоянно в церковь, кому действительно лучше, когда он приходит в церковь? Просто вам, вы знаете, вам лучше. Ну, хорошо, ну, приятно. Божьем присутствии. Кому хорошо в Божьем присутствии? А только одному человеку может быть плохо в Божьем присутствии. Вы знаете кому? Грешнику. Но даже тому Бог прощает. И им потом становится хорошо. Но если вы нормальное дитё Божие, конечно, нам хорошо, когда мы приходим сюда. Конечно, нам хорошо в Божьем присутствии. Конечно, нам не просто хорошо. Знаете, мы бегим сюда. Каждый раз бежим сюда. Так? Но тот раз, вообще, скиния Бога живого будет среди людьми. Вообще, но Бог, мы будем жить с Богом по соседи. По соседи. По соседке. По соседству. Да? По соседству с Богом. Аминь. Вот скиния Бога с людьми. И он будет обитать с ними. Они будут его народом. И сам Бог с ними будет Богом их. То есть, от присутствия Божьего нет темноты. Но там все хорошо. И мы будем в этом присутствии. Всегда. Там тебе не будет скучно никогда. Ну, вы подумайте, когда у вас было лучше всего, самый большой кайф, который ты получил. Но самый большой удовлетворение, радость, которую ты получил в жизни. У тебя это будет не прекращающаяся такая радость. Еще умножить на миллион раз. Но ад будет прямой противоположность. Это о небе написано. О небе речь идет. И 4 стих, самое интересное. Послушайте, 4 стих. И отрет Бог всякую слезу с глаз их. Слушай. Не просто физически отрет слезу свой глаз. Но это слово отрет Господь слезу и глаз их обозначает, что все то, что... Вы знаете, когда человек печалится здесь на земле, да? Когда тебе плохо здесь на земле, может быть, через какое-то время, через год или через месяц, это как будто рана излечивается. То есть, ты говоришь, ты забил, допустим, кто-то умер, или кто-то тебя делал больно. Тебе надо выйти с этого, а потом, когда ты вспоминаешь, опять плохо, или что-то тебе напоминает, то есть это еще есть все равно. Ты не можешь выбросить до конца, да? То есть, но, то, что Бог имеется в виду, когда он говорит, что отрет всякие слез, глаз их обозначает все то, что когда тебе доставило, которое заставило плакать, все то, что принесло слезу в твою жизнь, когда-нибудь, всякие боль, всякие, неприятности, которые у тебя были когда-нибудь, даже всякие упоминания об этой скорби или об этой неприятности, вообще Бог отрет. И отрет Господь всякую слезу с глаз их. Все, о чем ты когда-нибудь печалился, вообще просто пропадет. Вообще не будет, вы знаете, на небе вообще не будет понятия скорби. Вы знаете, что вообще никто не будет знать, что это такое. Что плохо. Не будет такого слова вообще уже. Что плохо, неплохо. Или, нету настроения. Не будет вообще никогда уже такого. Вот то, что значит отрет Господь. Всякую слезу. Всякую слезу. С глаз их. И смерти не будет уже. Представляете? И смерти не будет уже.
Сейчас все, как один, поднимают руку перед смертью. Все знают, что смерть однозначно сейчас, неизбежна. Но тогда, там, и смерти уже не будет. Мне не придется потерять своего близкого. Мне не придется бояться, что мой сын погибнет. Или дочку убьют. Или что-нибудь. Или муж умрет. Или жена умрет. Нет. И смерти уже никогда не будет. Задумайтесь. Смерти уже не будет. И не только смерти уже не будет. И ни плача уже не будет. Плача не будет. Ни плача. Ни вопли уже не будет. Никогда уже. Плача не будет. Вопли не будет. Ни болезни уже не будет. Представляете себе? Ни болезни уже не будет. Ибо прежнее прошло. И сказал сидящий на престоле, вот творю новое. И говорит мне, напиши, ибо слово эти истины и верны. И сказал мне, совершилось. Я есть альфа и омега. Начало и конец. Альфа обозначает начало. В греческом алфавите. Омега, то значит конец. То есть это как синоним. Я есть альфа и омега. Начало и конец. Жаждущему дам даром от источника воды живой. Побеждающий наследует все. А мы с вами, что значит побеждающий? Знаете, это значит те, которые дойдут до конца. Знаете, многие люди говорят, я верующий сегодня, а послезавтра попробую их найти в вере. Они уже забили, что такое Бог. Поэтому те, которые попадут туда, только побеждающие, те, которые дойдут до конца с Богом. Побеждающие наследуют все. И будут ему Богом, и Бог будет ему Богом, и он будет не сыном. Аминь. По-настоящему наше спасение совершается там. То есть это то, что Бог дал, Иисус дал людям вкусить. Только чуть-чуть. Только на мгновение это было. Вы знаете, они не могли устоять при этой славе. Они уснули, то есть, знаете, тебе так хорошо, что уже просто спать от радости, да? Потому что такое присутствие Божье, тело, физическое тело человека не может выдержать. Вот почему иногда люди падают и так далее. Потому что ты не можешь видеть. И когда они проснулись, они сказали Иисусу, давай мы построим дома здесь, мы будем жить. Но я вам сказал, что Иисус сказал, нет, мы это не сделаем. Это будет, но это только после смерти будет. А мы с вами, он говорит, мы вернемся в мир, мы вернемся на землю, мы вернемся в город. Там где проблемы, там где неприятности, там где слезы, там где смерть еще есть, там где болезнь еще есть. Тут, да, уже нет ничего из этого. Но мы же еще не умерли-то. Зачем нам себе построить такой остров, чтобы только нам было хорошо? Нет? Давай вернемся сюда. И я говорил в прошлый раз об этом. О том, что Бог не дал нам веру, христианам, только чтобы избежать из мира действительности. Есть некоторые верующие. Я покаялся, уже не надо работать, Бог благословляет материально. Есть такие? Да, есть такие. Я говорю, я молюсь с утра до вечера. Слушай, если я буду знать такого человека из моей церкви, я выгону такого человека. Не надо, чтобы ты ходил в церковь. Иисус не одобрит таких действий. Он говорит, что нет, вернемся в город. Там проблема. Мы будем решать проблемы. Вернемся в город. Давайте будем заниматься делом. Вернемся в город, где люди плачут. Будем ответом для них. Будем сказать им, что не плачьте. Бог поможет вам. Еще кроме этого, Он даст вам небо. Мы видели небо. Давайте расскажем людям, что есть небо. Люди некоторые возмущаются. Если вы хотите верить, верьте себе. Чего-то вы агитируете других. Вы слышали когда-нибудь? Чего вы агитируете других? Но зачем? Вы хотите верить? Верьте себе. А я верю в душе. Да, как будто это личное, вера, в принципе, это личное дело каждого. Это первый признак, что человек тут, который так говорит, еще не спасен. Потому что если ты уже видишь, а каждый человек, кто спасен, кто принял Иисуса в сердце, имеет привкушение неба, вот как эти ученики. И как только что ты это чувствуешь, тебе так хорошо, что ты не можешь просто быть эгоистом Божьим, чтобы кому-то не рассказать об этом. Вы поняли меня?
Тебе так хорошо, что, допустим, эти люди видели, что будет на небе. Они уже на 100% знают, что есть рай, есть небо. Мы видели, но мы пережили, мы видели этого. Мы хотели остаться там, но Иисус нам не позволил остаться. Он говорит, идите рассказать другим, вот что мы делаем. Почему мы не можем это сохранить в себе? Ну, я спасен, но только мне хорошо. Не надо, чтобы никто другой не знал. Но кому-то это приносит пользу. Это не природа Бога. Бог по природе не эгоист. Бог по натуре есть любовь. You know? И если любовь ищет возможность делать кому-то еще приятнее. Любовь ищет возможность кому-то делать хорошо. В том-то и дело, что мы ушли от мира эгоизма. Да, раньше мы были такие же, как евреи. Вы знаете, мы искали только своего, как евреи, кстати. Но теперь мы изменились. Нам стало хорошо. Теперь мы хотим, чтобы и вам стало хорошо. Ты говоришь, а я хочу, чтобы тебе стало плохо. Но какая разница? А я хочу, чтобы тебе стало хорошо. Потому что я христианин. Бог мне сделал хорошо. Он меня веселил. Он дал улыбку вместо моих слез. Он стер мои слезы. Он услышал мои молитвы. Он дал мне покой вместо бессонницы по ночам. О, я ошибся им рассказать, что и вы тоже можете иметь покой вместо бессонницы. И что вы тоже можете снять одежду печали себя и одеть одежду славы. И выглядеть хорошо. И быть здоровым, и быть сильным, и быть радостным, и быть веселым, и иметь мир и радость в сердце. Вы можете это иметь. Бог это дает. Потому что Бог это нам дал бесплатно. Мы не платили за мир, который мы имеем. Мы не платили за спасение, которое Он дал нам. Он нашел нас, когда мы Его не искали. Он просто по милости Своей простер свою руку к нам, когда Он видел наши беды. Он знал, что мы не справляемся одному. Он просто пришел к нам, когда мы Его даже не знали о Нем, когда мы делали свое дело. Поэтому мы хотим, чтобы кто-то другой знал об этом. Поэтому мы не агитируем людей. Мы делим радость с людьми. Мы делим хлеб духовный с людьми. Мы делим мир Божий с людьми. Мы делим спасение с людьми. Мы показываем людям небо, куда все равно они попадут или не попадут. Братья и сестры, Иисус именно то, что Он преследовал. Преображение. Вернемся в город. Там есть мужчины. Вернемся в город. Там есть болезни. И если вы читаете эту главу дальше, вы увидите, что когда он зашел с города, с горы, сразу действительность мира. Они натолкнулись на действительность мира. Папа принес своего сына, который бесноват, как эпилептик. Страдал от эпилепсии. You know? И ребенка бросала в вагон повсюду и так далее. И Иисус говорит, видите, мы бы остались там, нам было бы хорошо, да. А этому ребенку, а этому папе, а этой маме, нет, мы не можем себе такое позволить. И вот то, что мы говорим в Украине сегодня. Мы не можем себе такое позволить. Чтобы мы только, нам стало хорошо, и чтобы только держалось только в себе, что нам хорошо, нам никому больше не надо ничего говорить. Мы не можем себе позволить быть таким эгоистом. Мы говорим во все голос, мы кричим во все горла, мы говорим все силой, мы используем наши энергии, мы используем наши деньги, мы собираем добровольные пожертвования, мы тратим эти деньги, чтобы то кому-то еще стало хорошо, как нам хорошо. Мы не стесняемся этим. Мы гордимся этим. И мы рады тратить, ради того, чтобы кому-то было хорошо. Мы ушли от мира эгоизма. Мы пришли в мир любви. Вот что Бог делает. И я сейчас продолжаю эту проповедь. В прошлый раз я остановился на том, что Иисус сказал, нет. Мы здесь не построим кущу. Не. Мы вернемся в город. И я объяснил, почему Иисус, когда они проснулись,
Написано, что они уже не видели или Моисея. Они уже исчезли. Я объяснил почему. Если вы хотите слушать почему, возьмите проповедь, которая была в прошлой неделе. Была первая часть, но на этот раз мы говорим, я хочу говорить дальше. Но обратите внимание, что Иисус сказал, возьмем, уйдем отсюда. То что? Разве Иисус не заинтересован, чтобы им продолжалось быть хорошо? Время от времени. Конечно, но Иисус просто был против того, чтобы они оставили действительность мира. Иисус говорит, я не молюсь. Вы помните, Иоанна, 17 главу мы читали. Он говорит, я не молюсь, чтобы Бог взял вас от мира. Я знаю, что мир, люди плохие есть в миру. Вам будет тяжело в миру. Но я молюсь, чтобы Бог оставил вас в миру. Чтобы вы могли влиять на мир. Аминь. Я не молюсь, чтобы Бог взял вас от мира. Так что мы здесь, чтобы влиять на этот мир. Но, братья и сестры, если честно, иногда и нам, христианам, нужно такое освежение, как было на горе Преображения. То есть, мы стараемся, мы знаем, что мы спасены. Мы знаем, что мы идем на небо. Мы помогаем другим людям. Мы проповедуем Евангелие. Мы молимся за них. Но вы знаете, что потому что мы тоже люди, потому что мы тоже живем в этом материальном и греховном мире, дьявол тоже и нас атакует. Дьявол и нас атакует так, и иногда нам тоже бывает тяжело. И нам бывает тяжело временами. И поэтому, если нам бывает тяжело, как-то должен же существовать, должен быть какой-то способ освежения. Какой-то способ отрада, да? Мы можем так говорить. Отрады. Освежение, то есть refreshment. Какой-то способ, как себя опять обновить. Обновление. Отрады, восстановление. И эти способы есть. Это об этом я хочу говорить сегодня. То есть это то, что было там, у Иисуса, это была слава Божья. Слава Божья зашла на него. Или слава Божья просияла с него. И она была наглядно видна перед людьми. И братья и сестры, если мы хотим просто уставать постоянно, то есть, если мы не хотим просто быть как мир, который живет только на одни таблетки и так далее, и нам плохо, если мы хотим освежение, которое идет от неба, мы нуждаемся в этой славе Божьей. Мы нуждаемся в Божьей славе. И каким образом мы можем подключаться к Божьей славе? То есть, это Божья слава, вы знаете, что это свет. Это ясно. Среди голубого неба. Это какое-то просветление. Это укрепление, это крепость, это освежение на самом деле. И есть способы, которые Бог дает нам, как мы можем освежиться. Now, обратите внимание, пожалуйста, первое, что я бы хотел сказать, какими способами мы можем тоже пережить эту славу. Во-первых, 17 глава, первый стих. Обратите внимание, на кого Иисус взял. Это Евангелие от Матфея, 17:1. Евангелие от Матфея, 17:1. Обратите внимание, что у Иисуса было много учеников. По крайней мере, мы знаем, что у него было 70. А потом у него еще было 12 учеников, которые люди больше всего знают. А потом у него было массу последователей. Но почему-то он взял только... Давайте посмотрим первый стих. По прошествии дней 6 взял Иисус Петра, Иакова и Иоанна, брата его, и возвел их на гору высокую одних возвел их. Я думаю, как я это понимаю? Я думаю, что эти люди были близкими к Иисусу. И они были ему преданными. Это Петр, Иоанн и Иаков. Братья и сестры, я абсолютно убежден, что Бог в силе освежит нас духовно, даже физически, если мы будем ходить близко к Иисусу. Эти три, почему именно их Иисус взял? Потому что они ходили близко к Иисусу. Они близки к Нему. Они были его самые близкие ученики.
Братья, если мы научимся с вами ходить близко с Иисусом, к Иисусу, это уже есть гарантия освяжения. Вы знаете, когда я обнаружил, я где-то позавчера или что-то случилось, да, ко мне приехал Алексей Лидяев. И он приехал, ну просто проездом, на несколько часов. Он приехал очень рано с утра. И обычно я стою с утра где-то 4 часа или 5 часов утра, чтобы молиться. Но в тот день я поздно лег спать. Я лег спать где-то 3 часа ночи. И рано утром я проснулся где-то в 8 часов или что. И в это время он уже должен приехать. И я успел молиться только где-то, ну, может, в час. И знаете, потому что я пастор такой большой церкви, и многие берут меня силы тоже. Это не хватает для меня. Если я молюсь меньше 2 часов с Иисусом, один на один, только я и Бог. Если я бываю с Богом меньше 2 часов в день, я никакой в этот день. Я никакой. Я просто начинаю жить как обыкновенный человек. Но я не могу жить больше. Это слишком низкий уровень для меня, чтобы так жить. То есть просто жить, полагаясь на свои силы или полагаясь на свой ум. Но когда я достаточно времени уделяю Богу с утра, я стою с утра, допустим, 5 часов, из 5 до 7, или из 4 часа, с 4 до 6, я только с Богом, один на один. Я молюсь, я читаю Библию, я питаюсь, я впитываю себе силы. Любой день, какой бы тяжелый ни был, пролетает как, блик глаза, как мгновение какое-то. Я никогда не устаю, чтобы я не делал. Моя голова и мозг работают как компьютер целый день. Потому что я освежился у Христа. Тем ближе ты бываешь у Иисуса, тем ближе ты ходишь с Ним. Через Библию, через Слово, через молитвы. Просто тем больше ближе. Это реально тоже в физическом мире. Тем ближе вы общаетесь с мужем, или с женой, или с ребенком, тем ближе вы знаете. Допустим, я не знаю вашего мужа, насколько вы его знаете. Я его знаю, Владимир, хороший, приятный человек. Но это ничего еще. Не говорите. Хороший, приятный человек, это для меня. На первый взгляд. Но может он такой еще прекрасный, но она может больше сказать. Что есть, потому что она больше общается с этим человеком. То же самое с Иисусом. Бог есть источник всего мира. Аминь. Все силы, все мудрости, все крепости. Бог есть Бог. Представляешь, выше Бога не найдешь, короче. Каждый день мы все ходим под Богом. И представляешь, что мы, христиане, имеем ключ к этому Богу. Но Он наш Отец. Мы имеем связь с Ним. Мы имеем отношения с Ним. Мы дружимся с Ним. И поэтому, вы знаете, что еще я обнаружил? Я обнаружил, что когда я живу и хожу каждый день, и потому что благодаря тому, что я общался хорошо с Богом, и потому что Он остается Его близкий, да? Близкий. Да, остается Его близк на меня. На мне. Его сияние, Его славу. Это слава Его, который Он полный славы вообще. Он живет во славе. Во славе Он живет полностью. И когда Его слава, Его сверхъестественная сила, когда я общаюсь с Ним, просто ты не замечаешь. Ты не видишь свет какой-то огромный, солнце в 5 часов утра. Нет. Ты не видишь, ты не чувствуешь ничего. Ты просто с Богом общаешься, говоришь, молишься, рассказываешь ему есть проблемы. Ты просто поклоняешься ему, читаешь Библию, поешь или что-нибудь. Поклоняешься ему. Потом, когда ты уже выходишь в течение дня, допустим, да, ты встречаешься с людьми, и люди видят тебе что-то, они получают тебе какую-то, они видят, что с тобой хорошо. Ты не можешь со мной общаться и быть грустным, кроме секретаря. Только секретарь, иногда потому что это другое, короче, достает ее иногда. Это потому что работа, я должен исправлять и так далее. Но, в принципе, я имею в виду в общем. И она тоже, в конце дня я всегда улыбаюсь. Я имею в виду, что когда ты ходишь с Богом, сияние Божье идет от тебя. Людям, с кем ты общаешься.
Людям хорошо, просто потому что они возле тебя. Кто-нибудь заметил это когда-нибудь? Людям хорошо только потому что они говорят с тобой. Не потому что ты такой крутой, такой хороший. Не, я вот какой хороший. Но потому что я был с Богом. Потому что я хожу с Богом. Аминь. Слушай, если ты хочешь пережить эту славу, Божьей славы, как ученики, освежение в духе, как ученики получили, сияние славы, его благодати, общайся поближе к Богу, с Богом. Ходи побольше с Иисусом. Общайся побольше с Ним. Просто иногда закрой себя в комнату, просто, или в туалет, куда угодно. Просто чтобы ты один на один, просто провел время с Ним. Вы помните, сколько мы с вами проводим время возле телевизора, да? Фильм один может длиться час или полтора часа. А попробуй этот час просто провести с Иисусом. Слушай, твоя жизнь всегда будет интересная. Твоя жизнь всегда будет светлая, светущая. Да? Можно так говорить? Светущая, да? Твоя жизнь всегда будет светущая. Твоя жизнь будет обогащать чужие жизни, другие жизни. И вы знаете, обычно, когда мы читаем Библию, да, тяжело, если поразмышлять, делать все, что Иисус говорит. Как это любить врагов? Ну, как это любить? Что? Уже вообще поехал, не? Или как это мне ударят в одну, я поставлю другую. Обычно тяжело. Но когда ты ходишь с Иисусом, тем ближе ты с Ним ходишь, ты даже не замечаешь, когда ты начнешь так поступать. Тебе не больно, ты не жалеешь ни о чем, ты не обижен на весь мир. Вы знаете, есть некоторые люди, говорят, я был таким раньше. Я обижен на весь мир, когда я был неверующим. Маленькие вещи ты уже раздражен весь. Маленький что-то наступает на ногу, вообще, не дай Бог, уже драка вообще начинается. Раздражен весь. Но когда ты с Богом ходишь, общаешься с Богом, допустим, я всегда говорю так, и моя жена всегда сидит, ее нету, между прочим, она передает привет. Но она знает, и она может вам подтвердить это. Вы знаете, если вы хотите знать, кто раздражается или нет, не надо на кафедре спустить ничего. Кафедра никто тут не раздражается. А дома, лучшее место. Спроси у супруги. Или у супруга, он тебе точно все скажет. И я говорю о том, что благодаря Богу, и благодаря тому, что я хожу с Богом, я не помню, когда я последний раз разозлился, или обиделся, или гневался. 5 лет, или 3 года, или 10 лет назад, я не помню уже. Но когда я плохо молился, допустим, когда я меньше времени с Иисусом, обычно это без труда, это уже просто, я просто так живу. Ты что-то делал или ударил меня, однажды кто-то плюнул на меня, потому что я его пригласил в церковь. И Бог мне дал силу. Моше говорит, хорошо, не хочешь, ничего. Но если бы я плохо молился, то ой-ой-ой, только Бог знает, что случилось. Короче, речь идет о том, что когда ты с Богом ходишь так, да, тебе легче все это перенести. Да, ты справляешься с событиями, быстрее. Но когда без этого, ой-ой-ой. Короче, позавчера я без людей, я плохо молился. Знаете, 4 часа, не только сюда, некоторые вещи только делали. Когда я его проводил, я вернулся в офис, мне надо было выступать по телевизору, сделать запись. К этому времени, где-то 4 или 5 часов, я уже чувствую усталость, слушай. И я знал откуда. И я сказал, водитель, ты знаешь, я устал. И обычно это не бывает. Это потому что я меньше, мало был с Иисусом.
Мало. И в течение дня были события, когда я мог бы раздражаться или обижаться. Я тебя сдерживал себе, контролировал. Тяжело так. Это так тяжело жить христианской жизнью, когда ты сам, без Иисуса. Так тяжело. Но когда ты больше общаешься с Иисусом, так легко становится. Удержаться от многих плохих вещей. Короче, из присутствия и приближения к Иисусу, хождение с Иисусом, приносит славу Его, Его облик, Его характер, Его способность, Его благодать. Он приносит в твою жизнь. Просто потому что ты ходишь с Богом. Видите, Он не взял остальных 9 учеников. Он не взял 70 учеников. Он взял сами 3, которые близки к Нему. Братья и сестры. И таким образом, слушайте меня, если ты ходишь с Иисусом поближе, Он тебя будет открывать такие вещи, которые другие не знают. Серьезно. Он тебя будет просто открывать. Знаете, это удивительно, что я не умею ничего делать. Я не могу никого лечить или никого, но я абсолютно ничего не умею. Но когда я прихожу под Божьим помазанием, я даже могу слышать Его голос. Я могу видеть, что Он хочет делать сейчас. Я могу знать, у кого какая проблема. Я могу знать, что Бог говорит. Он может меня понять ночью. Он может дать мне инструкции какие-то. Ну так прекрасно жить. Ты ходишь над миром, как бы, над это естественным миром. И вы знаете, хорошо ходить с Иисусом. Я знаю, каждый верующий должен хотя бы минимум час времени уделить Богу. Каждый день с Библией. Просто ходить с Иисусом. Это облегчит твою жизнь на 1000 раз больше, чем ты имеешь его сейчас. Аминь. Вот, потому что Иисус взял этих людей на гору, только самые близкие к Нему. Когда ты близко к Иисусу, слушай, ты на голову вешаешь свои ровесников. Хорошо. Второе, что нужно делать, чтобы быть под славой Божией. Чтобы быть под этой славой. Так? Евангелие от Луки, давайте откроем. Евангелие от Луки 9. Вы знаете, когда я говорю, что ходить с Иисусом, да? Я не имею в виду, что только сиди в комнату, закройся и с утра до вечера молись. Я уже сказал, что это неправда. Надо идти на работу. Я просто имею в виду, что осознай присутствие Иисуса. Общайся с Ним. Вы знаете, мы можем работать на заводе и все равно общаться с Богом. Потому что Бог есть Дух. Мы можем водить машину, да? Быть за рулем и все равно общаться с Богом. Молиться на иных языках, общаться с Богом. Мы можем идти, принимать душ и все равно общаться с Богом. Правильно? Потому что Бог, Он не, слава Богу, что Бог это не монумент или какой-то статую, который только в твоей комнате стоит. Пока ты не зайдешь в эту комнату, ты не помолишься. Нет, Он с тобой все время. Он есть Дух. Евангелие от Луки 9, 28-29. 9, 28-29. После этих слов, дней через 8, взял Петра и Иоанна и Якова, зашел он на гору помолиться. Там написано около 6 дней, а здесь написано день, как? Через 8. Я вам могу объяснить почему. Может быть, я лучше сейчас объясню. Там написано приблизительно около 6 дней. По прошествии, по прошествии 6 дней. То есть 6 дней уже прошло. А здесь написано как? Через 8 дней. То есть они считали тот предыдущий день, когда это случилось, когда Петр, здесь, когда говорит 8 дней, считала день, когда это произошло, когда Петр исповедовал Иисуса, и день, который мы говорим, который мы находимся. Поэтому получили 8. А там написано по прошествии 6 дней, то есть больше 6 дней. То есть здесь нет противоречия. Аминь. Так, дней через 8 взял Петра, Иоанна и Якова, зашел он на гору помолиться. Так, зашел он на гору помолиться. И когда молился, 29 стих, и когда молился, вид лица его изменился. И одежда его сделалась белой, блистающей. Когда мы читали, видите, почему очень хорошо читать все Евангелия, и Иоанна, и Яков, и Матфея, и Марка. Когда мы читали от Матфея, он не говорил о том, что Иисус делал, когда это случилось. Он это не говорил. Но когда мы читаем от Луки сейчас, проясняется.
Что это случилось именно тогда, когда Иисус стал на колени, и когда Он стал на молитве, именно когда Он молился. Если вы читали внимательно, Матфей, это не написано, что именно когда Он молился, это случилось. Вот, поэтому иногда я тоже задавал вопрос, почему эти все одну и ту же историю повторяются во всей Евангелии? А потому что есть детали, которые какой-то автор пропустил, которые Господь добавляет и дополняет через другого автора. Вы понимаете, да? И тут уже нам говорится о том, что не просто сошел на гору и изменился. Нет. На горе они были несколько дней, скорее всего. И там молился. И Библия говорит здесь конкретно нам, что именно 29 стих, это произошло именно когда молился, вид лица его изменился. Как молитва приносит тебе славу Божию. Это не то, что молитва, которую мы делаем здесь 2 минуты молитвы или 3 минуты молитвы. Это серьезная молитва. Это когда ты действительно уделяешь времени молиться, хотя бы 30 минут, 40 минут, час. И иногда, и это прибылишь, 2 часа, 3 часа, 5 часов, 8 часов, 10 часов. Или несколько дней. И слава Божья открывается, небо открывается, когда человек молится. Почему люди, вы слышали свидетельства людей? Почему изменение происходит, когда мы молимся? Потому что молитва работает. Молитва приносит действительность Божьей, нашу действительность. А когда Божья действительность и твою действительность встречаются, какой-то из них должен измениться. А как вы думаете, чья действительность изменится? Наша. Если Божья реальность, Божье присутствие прикоснется к нашей реальности, то наша реальность изменится. И это то, что мы хотим. И молитва приближает эти две вещи. Молитва приближает небесное и земное. Молитва приближает меня к Богу, Бога ко мне. Аминь. Поэтому мы имеем право все молиться. Как мне молиться? Молитва это зов души. Ты просто просишь у него молиться. Я говорю, как тогда молиться в час? Когда я покаялся, целый час молился. Целый час я молюсь 5 минут, уже все закончилось. Я уже не помню, я уже не знал, что дальше говорить. Но это, у людей появляются такие проблемы, только если они не крещены Духом Святым. Когда Дух Божий живет в тебе, когда ты крещен Духом Святым, и когда ты говоришь на иных языках, от до завтра. Дух Святой будет говорить, потому что он Дух, он не устает. Ты можешь уставать, но Дух Святой не устает. И Бог, и Дух Святой тебе помогает более подробно рассказывая Богу твои проблемы, которые ты сказал в 2 словах. Может быть, корни еще идут глубже. А Дух Святой знает это все. И пока ты не закроешь рот, Дух Святой будет говорить Богу. И даже те вещи, о которых ты даже сам не вспомнил, ты даже сам даже не думал. Когда ты молишься в Духе Святом, Дух Святой все равно это делает. Он говорит Богу. А ты даже не знал, что, допустим, такой случай. Кто-то должен грабить твою квартиру. И ты, как ты можешь знать это? Никто не знает, что буду грабить их квартиру. Но Дух Святой это знает. Когда ты молишься в Духе, иногда мы чувствуем побуждение, что не надо больше молиться. Не хочется просто молиться. Не хочется говорить на иных языках. Ты даже не знаешь, за что я молюсь, ты просто молишься. Ишикалару бокотия, аламу кирия матия, аламирия мокотиле мерия макидендерия макотende moria ndamo kete, amakirio lomo kuria makiti kitarama korondome shinderama yanda, amikitiria. И ты молишься, пока тяжесть не уходит от тебя. А потом Бог может тебя показать, или ты можешь просто почувствовать, что ты молился за твою квартиру, или за твой дом, или за твоего сына, или за мужа, или за кого-то. Ты просто чувствуешь туда. Какая-то опасность только что миновала. Это постоянно бывает. У кого это было раньше такое? Так, вы знаете, что у вас было. И Бог вы потом убедились, кто-то потом свидетельствовал, что да, было такое. Кто бы это рассказал какой-то случай? Вы, да? Запомните сюда. Еще один, мы закончим проповедь, вы расскажите нам. То есть, когда мы молимся на иных языках, или просто мы молимся, как мы знаем, Бог, Он приносит Божье действительность. Да, подойдите на сцену.
Он приносит Божье действительно, нашу действительность и наши обстоятельства меняются. Давайте третье, что нам надо делать, чтобы принести Божью славу, чтобы освежиться. Молитва освежает нас. Аминь. Иногда бывает действительно тяжело, плохо на душе. То есть просто тяжело пока. Да, давайте посмотрим следующее. Второе, паралипоменон. Это в Ветхом Завете. Второе, паралипоменон. 5 глава. 12 по 13 стихи. И левиты, все они, то есть Асав, Еман, и Дуфун, и сыновья их, и братья их, одетые в весон, с кимвалами, и псалтерями, и ситрами стояли на восточной стороне жертвенника, и с ними 120 священников, трубившие трубами, и били, как они, трубящие и поющие, издавая один голос к восхвалению и славословию Господа. И когда загремел звук труб и кимвалов, и музыкальных орудий, и восхваляли Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его, тогда дом Господень наполнило облако. И не могли священники стоять на служение по причине облака, потому что слава Господня наполнила Дом Божий. Вы слушаете то, что написано здесь? Очень интересный факт. Когда вся церковь собралась, вместе все дети Израилевы, и они играли во всех музыкальных инструментах, так, это не странно, что здесь бывает. Это только люди, которые не знают Библию, которые не знают Слово Божие, может казаться странным, то, что здесь. Написано в Библии, когда люди прославляют Бога с музыкальными инструментами, с трубами, кимвалами, барабанами. Когда вот так прославляют Бога, что произошло? Когда они в одним голосом, то есть единстве, делают это, прославляют музыканты, играют, люди поют. Написано, слава Господня зашла. Облако с неба не зашло. Облако зашло, и люди даже не могли стоять на ноги. Потому что слава Господа покрыла этот дом. Братья и сестры, вот почему мы поем. Не просто поем. Вот, просто весело негритянские мелодии или американские стип служения. Потому что Бог так говорит. Бог требует. Напишите себе это. Это 2 Паралипоменон, 5 глава, 26 стих. И под какой? 12 стиха под 13. Видите, когда люди все используют инструменты. Братья и сестры, когда вы приходите в служение, в церковь, вам не надо просто бить. Это самое, как будто на концерт пришли. Это не концерт. Дайте, если вы не знаете слова песни, душой пойте вместе с ними. Просто сосредоточьте на Бога. Когда вы будете на Бога сосредоточиться, вы увидите, что Божье присутствие приходит. И вам становится хорошо. Один из способов, как ты можешь чувствовать приближение славы Божьей, это когда ты поешь и прославляешь Бога. И даже если ты один дома, включи твою магнитофон, включи твой магнитофон или твою кассету и пой Господу, прославь Господа в машине, везде, в машине, в трассе, включи и прославь Господа, и будет тебе всегда хорошо присутствие Божье. Слава, прославление, восхваление, песнопение Богу приближает человеку славу Божию. Потому что написано, Бог обитает в словословии своего народа. Бог пребывает, живет в словословии своего народа. Аминь. На этом мы закончим сегодня.